потенциал у Херсонского машиностроительного завода колоссальный. Только одних комбайнов, не считая жаток, приставок и других там, сопутствующих изделий, завод может выпускать полторы тысячи в год, что практически на 60-70% обеспечит аграриев Украины комбайнами. А если говорить про потенциал всей Украины, то во время Э, скажем до независимости Украина занимала лидирующие позиции по э, сельхозмашиностроению и э, жаль жалко что за этот промежуток времени очень много утрачено то есть практически многие заводы перестали существовать и э, те заводы которые сегодня есть ну скажем так к ним э, не ни отношение не на, на должном уровне которое должно быть как вас поддерживает государство? Yeah. И поддерживает ли она вообще? Вы, вы знаете, сейчас э, относительно поддержки государства, э, я когда-то заявлял, что э, при правительстве Тимошенко, я заявлял, что э, не нужно нам мешать, да, потому что понимал реально, что э, поддержки никакой нету, есть поддержка импортеров в Украину. Сейчас мы, допустим, с губернатором Херсонской области, Герсенко Анатолием Павловичем, с губерна губернатором Киевской области, Просержнюком Анатолием Йосовичем, мы готовим концепцию развития сельхозмашиностроение, настроение в Украине. И очень надеемся, что, учитывая те э, программные инициативы, которые есть у Виктора Федоровича Януковича, я думаю, они будут поддержаны, и э, сельхозмашиностроение займет должное место, э, ну, и в политике в том числе. Потому что если мы не будем кормить наших э, производителей или наших э, рабочих, то мы будем кормить других рабочих, а сами будем стоять как браки на улице и, и просить чтобы нам э, запад помог вот вот аналогичный вопрос по поводу Белоцерковска, белоцерков маза сейчас он является одним из самых мощных в городе заводов на каком он этапе вообще и развивается будет ли дальше развиваться ну вы знаете у нас основная задача была в период кризисный период да я надеюсь что кризис уже закончился или как минимум он стабилизировался в его падении основная задача была и одного и другого предприятия ⁇ это сохранить кадровый потенциал, сохранить промышленный потенциал предприятий. Я считаю, что коллектив и я с этим успешно справились. Мы сохранили э, возможности производственные, кадровые ресурсы. И э, сейчас представлены на выставке, опять-таки, э, хочу показать, это два новых комбайна, это Херсонский, Херсонского завода и около трех-четырех изделий э, грунтообрабатывающих, которые мы представляем на, э, от, от завода на выставке. То есть можно подотушить оба завода, прекрасную работу, это справляется? С... Э, нет, нельзя говорить, что прекрасно. Мы заводы и, скажем, мы производители, мы зависим напрямую от наших аграриев. И если аграриев ежегодно обкрадуют тем, что не покупают зерно по рыночной стоимости, димпингуют и так далее. То есть, когда нет государственной политики развития сельхоз, то есть, аграрного сектора, что сейчас, в принципе, меняется подход, то мы не можем процветать и не можем нормально работать. Мы зависим от них. И если они будут скажем, у них будет благополучие, у них будет достаток, они будут обеспечены, скажем, какой-то поддержкой от государства, тогда мы можем говорить о том, что и мы сможем работать ну, на должном уровне.